Шановні телеглядачі. Сьогодні у рубриці актуальне інтерв'ю ми спілкуємося із директором П'ятихацької районної централізованої бібліотечної системи Кузьмієвою Наталією Миколаївною. Добрий день, Добрий день. Наталі Миколаївну, сьогодні нам хотілося би, щоб ви розповіли, як і чим живе П'ятихацька районна бібліотечна система, і розповіли про досягнення, які у вас є. А знаємо, що досягнення у вас є. Тож, будь ласка, сьогодні наша. централизованная библиотечная система, получила компьютеры. Мы участвовали в проекте в конкурсе «Библиомоста» «Организация новых библиотечных услуг с использованием свободного доступа к интернету». Это проводится партнерская работа Совета международных научных достижений и обменов опытом ИРЭКС агентства США и международного развития, компании Microsoft и Министерства культуры Украины. Поддержки фундации Билла и Мелинды Гейтс. Где мы в 2011 году писали проект, тогда у нас не получилось. В 2012 году мы написали новый проект и отправили его. Вот 5 февраля этого года мы узнали, что мы победили в этом конкурсе. В результате этой победы мы получили 15 компьютеров, 4 по комплекту на каждую библиотеку принтер, сканер и ксерокс, веб-камеры, наушники. На каждый компьютер и бесперебойник есть. Компьютеры поступили у нас, в проекте участвовала Центральная районная библиотека, районная детская библиотека, Лиховская селочная и Жертянская номер 8. Когда мы выиграли проект, потом пошел процесс подготовки к проекту, то, что мы обещали Выполнить. Это нужно было установить решетки, двери, засобы защиты. Также в Желтянской библиотеке было принято решение, что помещение не подходит. Нужно новое. Поэтому в июле этого года мы открыли там новую это библиотеку только в новом обновленном помещении где есть отдельная комната для компьютеров, есть отдельное помещение для абонемента, детской комнаты и краезнавчий, хорошая большая библиотека. Так как по проекту сельская рада давала гарантийное письмо на то, что они дадут 5000 на засобы охороны, но так как мы решили перенести в другое помещение, там были эти все засобы охороны, то эти средства сельская рада перевела и мы их использовали на ремонт. Также там была большая поддержка фермеров. Это Пухальский, Бруслик, Исаев, которые помогали библиотеке в этот момент, чтобы мы вовремя ее открыли. И в район Навлада. В каждую библиотеку были приобретены столы. Мы подумали, что нам надо новую мебель. Пошли навстречу нам и стали спонсорами депутаты районной рады. Шрамко, Леонид Николаевич, Назарчук. Исаев купили столы для Центральной районной библиотеки. Два стола профсоюзные комитеты, ПЧ11 и вагонное депо. В детскую библиотеку новые столы подарили предприемцы. Это магазин Варяница, Шкуренко, Коммунистическая партия и Барабаш, читатель той библиотеки поэтому там тоже новые столы. На прошлой неделе, 24 числа, нам завезли компьютеры. В субботу их приехали наладчики, настроили. И с понедельника мы начали оказывать послуги в открытом доступе, бесплатном, до интернету. В Лиховке с понедельника ну, просто массово пошел народ в библиотеку не просто дети, взрослые идут, они уже общаются по скайпу со своими родственниками. В Белоруссии, например, уже с Белоруссией общались. В Желтом то же самое. И в Центральной, в Детской с 8 утра каждый день дети. И сидят за компьютерами. Там приходится даже в какой-то момент их останавливать и просить их выйти на улицу, там отдохнуть, чтобы они не перетруждали глаза. Можно посмотреть, можно найти какую-то информацию, распечатать. Для этого есть специальная это оргтехника, которая распечатывает. Mm -hmm. Все это бесплатно, доступно. Библиотеки работают с 8 до 5. Но я думаю, что в зимнее время график мы менять не будем, потому что вечера темные. А летом мы будем пересматривать график, чтобы в библиотеку можно было прийти в воскресенье поработать за компьютером. Чтобы дети наши в каникулы были заняты. Они могли прийти сюда, здесь пообщаться со своими друзьями в контактах, посмотреть, допустим, мультик, посмотреть какой-то фильм, почитать книгу через интернет, найти для себя здесь... Полезную информацию. Наталья Миколаевна, я так понимаю, что на данный час все библиотеки, которые брали участие в соответствующем конкурсе, уже получили компьютеры, да. соответствующая техника установлена? В центральной библиотеке 5 компьютеров, в районной детской 4 компьютера, угу. в Лиховке... 3 и в жовтом 3. Есть угу. умовы користувания компьютером, ясной... Ограничений нету пока. Угу. Но если будет очередь, тогда это уже будет составляться запись, будет тетрадь отдельная, где люди смогут записываться и почасово пользоваться. Но в данный момент пока такой очереди нету. Может быть, мало рекламы еще. Мы планируем рекламную акцию провести, чтобы больше людей об этом узнало. Будет проведено, пойдет большой наплыв конечно же, будет график. Так как это делается, мы уже знаем, имеем опыт. Опыт других библиотек, которые вот у нас рядом с они уже три года в этом проекте, третий год. Поэтому мы ездили к ним за опытом, когда писали проекты, ездили, смотрели и учились. И потом знаем, как они работают. Что если пошел массовый читатель сюда, значит тогда пишется очередь. Записывается по часову. Один сидит за компьютером, час-два, час, другой приходит Сщитливый на свое экономичка. время, чтобы они не. Не тратили лишнее время свое люди даром. Они просто приходят на свое время и садятся за свободный компьютер и работают. Угу. Выкористоваться компьютером можете не только дети и ученики, да. а больше дорослое население, так? Да, у нас в проекте предусмотрено. Когда проект писался, там она шла для определенных ну, категорий населения. Поэтому есть такая в отделе обслуживания в центральной библиотеке. У них, по-моему, шло работа с пенсионерами, с ветеранами. То есть мы можем создать клуб. Мы можем создать клуб, допустим, уже пенсионеров, ветеранов труда, обучать их работе на компьютере. Мало того, предоставить такую послугу, как общение через веб-камеру со своими родственниками. Ну, то, кто вы сейчас на початковой такие стадии, ну, вот это сделали. Ну, Ну, так, если по-честному, то это первая неделя, она еще даже до конца не осознана вы... что оно у нас есть уже. Вот оно стоит, и мы еще до конца это не осознали. Приходим, каждый день смотрим, включаем, и думаем, что после того, как мы откроем интернет-центр, потом проведем рекламную акцию, здесь уже будут, будет действительно очередь. Сегодня не у каждого дома есть, а тут свободный. Безплатний угу. доступ до інтернету зрозуміло. Ну це дуже добре. Наталія Миколаївна, ми знаємо, що е, з даного питання ви також доповідали в свій час на сесії черговій районної ради. От скажіть, будь ласка, як районне керівництво поставилось до того, щоб наша бібліотека бере участь у такому проєкті? і взагалі ви відчули підтримку якусь і допомогу з цього приводу? Ну, во-первых, коли ми писали проєкт, ми одразу пішли районної власті. главе нашей районной и державной администрации Чупурку Владимиру Владимировичу, главе районной рады, но тогда Анатолий Иванович, по-моему, был в отпуске, мы обращались к БРС Алене Владимировне за листы поддержки. Нас сразу районная власть поддержала, дали нам такие листы поддержки, потому как мы их отправляли вместе с документами своего проекта, что нас поддерживает районная власть, и в случае нашей победы нас поддержат. Так как значит, по проекту нам надо было 6600, это поддержка районной именно власти, а отсюда районные рады. Поэтому сразу же, как только мы выиграли, Анатолий Иванович на следующий день пригласил меня к себе, и мы уже этот вопрос решили. 6600 у нас есть на счету, поэтому, ну как, есть, уже нету. Мы заплатили за спутниковый интернет. Опять же, когда мы столкнулись с такой проблемой, что нам надо было быстро решать этот вопрос, то на встречу нам пошел голова нашей районной и державной администрации, Чепурков Владимир Владимирович. Помогли проплатить 5 5800 за спутниковый интернет, ну буквально в кратчайшие сроки учитывая те проблемы, которые сегодня у нас есть с казначейством, то наша, наш платеж прошел в срок, вовремя мы все успели, и до 15 августа мы были полностью на 100% готовы к приему компьютеров. Uh -huh. Это опять же я хочу сказать, что при помощи нашей районной власти, по той поддержке, того понимания, что нам это надо. Uh -huh. Нас тогда услышали, нас поняли что мы хотим этого, мы хотим, чтобы у нас это было в городе, в районе, чтобы сегодня, вот, скажу, в Лиховке, я звоню туда каждый день, как только привезли им компьютеры, то там просто отбоя нет от людей. О, вот там уже действительно создается очередь, по-моему. Ссылочно рада, там вчера мы с ними разговаривали, они уже, ну там такие свои вопросы мы решаем, и они хотят пользоваться тоже через этот, допустим, наш интернет, чтобы делать свои какие-то проводить свои документы, чтобы отправить электронную почту, потому что теперь на каждой библиотеке есть электронная почта на этой. Угу. Когда им наладчики устанавливали, они сразу сделали электронные адреса. Ну, конечно, впереди много работы. Три раза надо будет поехать на модули в Днепропетровск. Вот уже первые едут с 18 по 22 на 5 дней, едут учиться, 5 человек. Потом в декабре будет также семинар, поедет 6 человек. Это онлайн звитность. За вот эту работу мы каждый месяц должны будем отчитываться, что мы сделали, как, где у нас люди работали, сколько читателей. В общем, там своя будет звитность. Поэтому опять же поедут. Потом будет второй модуль, третий. То есть эти полгода до следующего лета будет еще идти учеба. Ну и внедрение того, что мы написали в проекте. Для чего мы просили эти компьютеры? Не просили, а хотели выиграть, какую работу мы будем проводить с людьми. З допомогою інтернет-центрів. І останнє питання, Наталія Миколаївна, скажіть, будь ласка, в подальшому ви плануєте от такі, е... в конкурсі в да, конкурсі брати знову ж таки, і щоб інші бібліотеки нашого району отримали комп'ютери і всі мешканці району користувалися безкоштовно, вільно інтернетом? Ну там, ми плануємо. Ми участвували вже не тільки в цьому конкурсі, ми писали вже багато проєктів, так що опит у нас є. Но діло все в тому, що... Библиомост, последний год на Украине. Угу. Уже они уходят отсюда. И но будут другие проекты. Будем писать. Где уже, допустим, вот такого, как четвертый раунд, который мы выиграли, таких проектов больших не будет. Но есть проекты с грантами. Гранты, это указывается, там сумма какая. И под эти проекты можно расписывать, что надо вот на эту сумму, допустим, на половиной тысячи долларов. Что мы... Это да, пров... ну, это предбаты, да, предбаты. Да? Вот здесь можно туда записывать и компьютеры, и мультимедийную систему. Ну, все, что нужно вот именно для реализации этого проекта, то, что будет запланировано. Такие проекты приходят, мы читаем каждый, потому что Библиомост нам постоянно на электронную почту скидывает это все. Мы читаем... Но ну, пока такого не было. Еще чтобы нас заинтересовало, понимаете, оно то для нас не подходит иногда. То, что нам подходило, мы отправили, но ну, ну, без говорите, результата. Ну, у вас есть пожелание? Вы проявляете да. инициативу, настаиваете на месте и даете много с участием. Мы обожаем еще, чтобы по дальнейшему вы развивались и Всі мешканці знову ж таки повторююся, п'ятихачі не мали доступ до інтернету. А зараз ми спілкуємося із завідуючою відділом обслуговування центральної районної бібліотеки рибалової Раїсою Григорівною. Раїса Григорівну. Ну, тепер ви, будь ласка, детальніше розкажіть, як було встановлено комп'ютери у вашому відділенні, як зараз ви працюєте і. Як до вас зараз йдуть діти, велика черга, невелика черга і така інша? Так як по, по самому проекту, по вимогах проекту, ми повинні були е, задіяти деякі категорії нашої громади. Ми обрали школярів юнацтво, так як для них ми можемо запропонувати. Зараз всі ми знаємо, що можна через інтернет зареєструватися для здачі ЗНО. Тобто, в кого немає вдома комп'ютера, вони матимуть змогу приходити до нас і робити цю процедуру. Якщо хтось не вміє, ми будемо допомагати. Далі ми розраховували на те, що до нас підуть безробітні. Якийсь відсоток безробітних у нас в громаді є, і ми матимемо змогу теж надати їм можливість прийти до нас, зареєструватися, написати своє резюме. Навіть можливо поспілкуватися за допомогою веб-камери, скайпа і спеціалістами із нашого районного центру зайнятості. І вони зможуть надати якісь консультації. Безробітним або запросити їх до себе. Тобто така можливість у наших людей буде. Крім цього, ми розраховували ще на людей пенсійного віку. Тобто вони теж матимуть змогу прийти до нас, знову ж таки надати їм можливість попрацювати за комп'ютером, якщо вони не вміють. То навчити їх, тому що ми знаємо, що зараз приходять до нас люди похилого віку. Говорять, що їхні діти і внуки е, працюють за комп'ютером, а нам немає коли, або ще якісь інші причини. Але все ж таки, я думаю, що бажання в цих людей працювати за комп'ютером є, е, але немає можливості. І користуючись нагодою, я б хотіла б сказати, що, будь ласка, приходьте до нас. Ми всіх запрошуємо. Ми зможемо вам допомогти. От навіть людям похилого віку вони. Вдома вони б могли прийти до нас, подивитися за допомогою інтернету, навіть той самий городній календар, що можна посадити в який період е, часу. Е, таку змогу, хто захоплюється квітникарством, теж могли підійти подивитися до нас. Дуже багато людей я знаю, що займаються рукоділлям. В нас є журнали. Ми можемо надати можливість дивитися пресу, періодичні видання, але все ж таки подивитися за допомогою інтернету майстер-класи, які надаються, і вишивка, і бісероплетіння. Дуже багато зараз займається. Ми можемо це спостерігати на наших день міста. Ми бачимо, що люди займаються цим, вишивають, в'яжуть. Тобто це ми могли б надати. Люди могли б до нас приходити і. Дивитися, брати інформацію, так само юнацтво ВКонтакті, однокласники могли б приходити і працювати в будь-який день, крім неділі, ми надаємо таку можливість. Будь ласка, будь-будь які послуги за допомогою вільного доступу до інтернету. Тим більше це безкоштовно. Зараз дуже багато людей до нас приходять, запитують дуже. Вражаються тим, що це все безкоштовно. Так, да, дійсно можна приходити працювати будь-який період часу, чи це буде 15 хвилин, чи це буде година, чи це дві години, в залежності від того, які вимоги будуть. І якщо хтось не вміє, ми навчимо. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ви вже напевно будете в цьому напрямку розповсюджені інформації. Співпрацювати так з відділом освіти, з пенсійним фондом України і з центром зайнятості. Ви ж на таку роботу налагодали? Поки що, поки що, так як ми тільки-тільки отримали, е і як такої рекламної акції ми ще не проводили, плануємо із неділі, коли почнуться заняття в школі, піти до юнацтва, mm -hmm. розказати, запросити їх до себе. Е крім цього, провести велику рекламну кампанію у нас у місті. І я думаю, що і всі сільських філіях, які отримали комп'ютери, вони теж проведуть рекламу. Але все ж таки в, в сільських філіях там громада вона вже знає, знала вірніше, що вони ось ось отримають комп'ютери, вони е, про це знають. А от у нас в місті громада набагато більша. Наші е, користувачі, які до нас ходять, вони знають, вони приходять. А от потенційні користувачі, тобто ті, що знаходяться поза межами, е, можливо, вони ще не знають того, що в нас є така можливість, і ми проведемо велику. Таку рекламну кампанію, і люди до нас, я думаю, підуть. Крім цього, да, дійсно, ми будемо спілкуватися, налагодимо зв'язки із пенсійним фондом, із центром зайнятості. Тобто, яким чином в процесі роботи ми все це налагодимо, і все це Я думаю, у нас буде. І ще таке питання. Скажіть, будь ласка, у вас вже є закріплена людина, яка відповідає за роботу комп'ютерів, за роботу інтернету, ну тобто, яка має відповідні знання? Так, цим займалася наш директор. Дійсно, до нас на роботу була прийнята людина, яка технічні всі питання буде вирішувати. Якщо десь якась неполадка, він буде виїжджати і сюди, і в сільській філії. Буде допомагати і відповідати і на питання користувачів так, інтернету, так, якщо, якщо щось якісь, якісь негаразне. Ну, ну що ж, ми дякуємо вам і бажаємо, щоб у вас було багато користувачів інтернету і щоб люди всі категорії населення з вдячністю до цього відносилися до вас особисто і до Наталі Миколаївни, Адже саме завдяки вам зараз наші п'ятихатці мають нагоду, мають можливість користуватися вільно інтернетом. Так, дякую. дякую.